Всем привет, ребята, вы на канале Серега Кирсанов, я лечу на курорт. Ванапу. Чего? Это не Ванапа. Мне все слышно. Пацан, это не Ванапа. Где все люди? А ты кто? Ты кто? Ты что, тихо, опусти меч, успокойся. Все. Тихо, опусти меч, опусти, Всё. успокойся, вдох. Пойдем за мной. Смотри, помнишь, тут крыша была? Да. Где все люди? Я помню, ты тут был, потом еще какие-то. Ну-ка, выходи-ка. Так, надо посмотреть. Давай иди на крышу. Иди, ну-ка, идем за мной. Давай, я на крыше буду расследовать. Ты видишь это тоже, что и я? Да. Ты видишь это? Да. Чё? Выходи быстрей. Я иди тоже на это крышу. видел. Вот это видал? Да, я это видел. Ты видишь, что крыло как держится там на соплях? Да. Чих там не провались, там уже дыра какая-то. Тебя как зовут, Алла? Миша, Михаил. Так не надо. Ты видел тут пентхаус? Да. Я ты говорю, ты видела? Сейчас я запаркую сюда как. Опа-на, я внизу. Сижу так. Погнали в этот пентхаус? Ой, опа-на. Давай. Я бегу уже. Давай, побежали в этот пентхаус. Я не знаю, что произошло. Я чуть не упал туда. Что это? Опа-на. Ну-ка. У меня 11 стрел будет. Опа. Во, какая земленка. Ну-ка, позырь. А потом в пентхаус, да? Потом нас пентхаус. Опа-на. Что-то огурцы. Тут какие-то... Стоять! Всё. Стоять! Ты кто такой? Я тебя сейчас убью. Ты кто такой? Ты видел, что тут вообще самолет упал? А меня, кстати, Серега Мы зовут. выжившие. Жители тут нет. Он в твоей комнате. А почему? Это не моя в бронечке. Он в бронке. Ты Почему? чё? Это же житель. Ты чё? Погнали отсюда. Погнали в пентхаус. Да на пофиг. А чё он там сломан? Да пофиг. Пацан, погнали в пентхаус. Погнали. Меня Серега зовут. Серега, погнали. Да мы сами там проводимся. Валь. Ай, больно, я упал. Сейчас надо подняться. Кстати, мы сказали, это есть еще аномалии в Майнкрафте. Не в Майнкрафте, а В этой жизни. Да, в этой жизни. Может присоединить, может тут быть NDD 303. Да, это очень много жизни. Нифига! Офигеть. Я бегу, что-нибудь возьму там. Подожди меня, ладно? Я уже захожу в него. У меня есть, кстати, есть. А у тебя есть? Кого? Есть. Да, У меня тоже. много очень. Офигеть! Просто. Это его все. Да пофиг, да? Офигеть. Я вот в эту комнатку иду. Да это... Вау! Можно... Ну-ка. Погнали еще? Мог другую искать. Давай дальше. Погнали вниз. Ну погнали. Давай. Сейчас Я ту себе беру, короче. я покушаю. Давай, пока посмотрим. Тут ничего нет. Тут одно Опа! Иди сюда, тут Давай тебе вместе комнатка. жить. Тут? Да. Вот, ну давай. Тут интернет даже Да, есть. им тут есть. Ну тут посмотри, тут раз, два, три, четыре кровати. Чего я вот тут? Я вот тут. Окей. Ну-ка, это ж... Нифига. Подожди, а там, походу, я слышал в самолете. Что? Не в самолете.
Да, в самолете. Типа, там есть в каком-то пентхаусе, мы будем пролетать мимо его на третьем этаже какие-то. Бассейн? Да. Погнали, я видел, что-то капало. Я вообще отсюда возвращаться даже не лень. Ты понимаешь, что это пентхаус? Это наш. Ты кто такой? Ты кто такой? Ой, Чё? что это? Тихо. Ну-ка, ну-ка, Тихо. ну-ка. Тихо, не падай. Ну-ка. Ну-ка, слезь. О, еще один. Ну-ка. Ну-ка. Тихо. Ну-ка, один упал, ты упал. Сказал же. Господи, тут можно делать все, что ты хочешь. Ты вообще кто такой? Пошел отсюда. Пошел, пока мы тебя Тихо, у меня есть оружие. Пошел, у меня тоже. Пошел. Тихо, у меня лук. Тихо всем. Штаны наверх. Пошел из нашего пентхауса. Наш пентхаус, наша жизнь. Пошел отсюда. Пока я тебя пинками тут. Я тебя сейчас пинками. Пацан, ну давай доставай. Серега, доставай. На, подошел. Живо. Одно движение, и пойду в бой. И он выстрелит. А что тебе тут надо? Я не понял. Да мне пофиг. Заберите меня. Да. Забрал тебе тут. Подошел сюда. Сюда подойди. Смотри. Да окей, иди сюда. Иди сюда. Давай, иди. Ко мне подойди. Смотри. Короче, пацан. Ты что, дерешься? Опукился? Опылился. Ой, извини. Так, пацан, иди, подойди вот сюда, видишь, где я? Подойди сюда. Вот смотри. Пошел отсюда, пошел! Упс. Опа. Ты снимаешь. Нет. Да. Нормально все, мы все нормально. Всё. Ничего не нормально, блин, дебилы. Ушел отсюда, понял? Короче, ребята, у нас тут ненормально. Ребят, что вы... Быстро прячемся, пацан. Я знаю, куда. А его нет у него. Есть. Это вообще, это маньяк в Майнкрафте. Ребят, это маньяк. Я знаю, куда спрятаться. Там опять будет. Иди сюда. Где? Я вот. Где? Он убивает с одного лаза. Надо прятаться или не с одного? Тебе страшно? Не страшно. Тихо! А как ты потом выбьешь, если он подойдет к тебе? Ну, валим. Господи, давай бегать. Валим дальше, я пойду. Давай его пока пентхаус поломаем. Не надо. Тихо. Кухонька. Не страшно. Еще описку. Возьми себя в кулак. Возьми себя в кулак. Хорошо. У тебя есть какая-нибудь броня? Да, есть. Скинь мне что-нибудь. Нагрудник, да, один. Ну надо опасаться этого меча. И мне ботинки. Да, ботинки, наверное. О, мы стрелу одну у меня. О, да будет 14 стрел, значит. Стрелу одну скинь. И какая у него подмога может быть? Волосы валим. Раним. Пацан, что ты боишься? Это наш. Кого КП? Я хакер. Ты че так? Понял. Ты че так? Нифига! Гусина палит! Мочите. Пацан, мочите. Не кажется, кто работал с прислази. Давай. Со спины, молодец. Ай. Молодец. Сзади зомбач. Тихо.
Еще разгрузись, получится. PlayStation! Ты тихо, валим! Чё? Дрань! Да я PlayStation хочу поиграть. Ты чё? Я вообще... Ты вообще дурак стал. Я просто... Иди сюда, тут хорошая Я, тупичка. короче, на шифте... Вот тут тупничка! Иди ко мне. Полная идика. Да не надо все давать в отдельности. Да у нас в жизни не найдет. Я вообще вот он, смотри. Меня просто не начал. Какой у тебя вода читать? У меня на стрел есть 100. Я стрел коплю. Все. Все, мы Я все что. это еще один комп. Так он высыл? Наверное, да. Ну, походу, да. Я просто не вижу. Ну-ка. Нифига у тебя качество. Нет. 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 Нет, все, можно спокойно гулять. Меча у меня нету. Так, оп, оп. Да, у меня такая топ-нычка. Даблкил. Ты где? Бегу, я бегу. Сами накатились. О, господи. Не знаю, не... А, да, вот это ха. Ребята, это был фейл год. Короче, ребята, у нас получилось. Опа, смотри, как могу играть задом наперед. PlayStation. О, Паук самой решил поиграть. Смотри, Паук решил поиграть в PlayStation. Паук решил поиграть в PlayStation. Блин, у меня весенний. Да, особняк так особняк. Что Включи. сошел? Нет. Блин, у меня весенний. Всё. Нет, чему нет? Не валяй. Блин, где... Блин, пентхаус какой-то, говно сказал. Бизнесмен. Вот если два назика. 4. 4 На мед все потратил. 4 алмазика еще. Мне твой не нравится. Вот, ты чё мы тупили? Быстрей! Да, ты тоже, наверное, об этом понял. Я понял. Иди сюда! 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 Сюда иди, садись, Нет! Блин. Я тут там Тут крыса!
Типа, кинь такой монолог за мной в голос. У меня типа нет если. Блин, я боюсь, я бегу, ты залез, тут еще Пинхаус прям сбивает, но Вообще без. вот тут есть верстаки на верхнем этаже. Давай, иди вот сюда. Блин, отдай землю побольше. Дай мне кирку, дай мне кирку. Каким ты так? Миша, спасай меня, спасай меня. Вон там верстак, как на входе. Жаль, что мы все равно будем этот вот. Во, у меня 13 железиков. Зачем? Пришло, может пригодиться. Ну, пусть пригодится, пусть не Да, надо. у нас пинхаус, это больше, чем этот меч, да? Вот тут машина, если обязательно. Отсюда даже. Я вот не думаю, как это. Вау, что это? Давай, я не знаю. Какой канал Паш? Смотри, сколько! Да, я бронюсь бесплатно. Довольно, конечно, не учили. На СМП не учили, конечно. Просто не знаю. Блин, у меня оружия нету. Блин, ну попробуй как-нибудь. Ну, не хотите. Давай я попробую скрафтить, а? Главное, мне много замера это я пойду к себе домой. Я боюсь вот к себе в комнату. Можно тебе, пожалуйста? Да, иди. Открывай дверь. Я буду вот так. Вот. У меня ничего. У меня тут не Сколько раньше было воды иметь? Да стой ты. Давай попробуем. Давай, попробуй. Это не, короче.
Нет, не надо. Нет. Вообще. Да мы нубики вообще еще. Мы просто лечили. Ну, в школе про меч не рассказывали делать. Нам только 18 исполнилось. Реально Тоже? Да. Я до 10 года был тигром. Тебя тоже? Я 16 марта. Я тоже. Не ты случайно не была? Я тоже не буду. Ты Я брать? Да, я брать не буду. Тихо. Я не знаю, где он у меня тут. Смотри. Ну давай, выходи. Что там музыка так идет? Смотри. Видал? Тут до крысы можно смотреть. А он видит у нас. Что ты думаешь? Что ты высокий? Ты тоже это слышишь? Что мне сказали, приходите здесь. Небольшая пауза. Меня. Ты нам Большую советуешь? ошибку. Теперь надо... Нифига, сколько тут кроватки. Тут бар. Господи, что это было? Офигеть, там дрова сюда. Что это, смерть или мир? Это смерть. Ответим. Давай. Так, я написала ему ВКонтакте. Но это, наверное, плохо. Тебе важнее еда, чем мне. Тебе важнее.
ладно, ребят. Ребята, мы закончили эту серию. Да, давайте попрощаемся. Вы были на канале Серый Кирсан. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, если вам понравился этот видосик. Пишите в комментариях хэштег продолжение самолета. Желание. Всем удачи, всем пока. Да.